Так, ребята, сегодня я расскажу вам, как развести костер при помощи куска льда. Сначала нужно вырубить лед. Ну или где-то найди готовый кусок. Ну все, вырубил вот такой кусок льда. Теперь сейчас из этого куска будем делать линзу. Так, ну вот такая получилась линза. Сейчас будем пробовать. О, пошел дымок. Так, блять, нахуй, так, сейчас мы... Ну, вот так, ребята, с помощью линзы можно, с линзой изо льда можно развести костер. Вот.